Зима в Техасе выдалась неожиданно холодной. Небо затянули низкие свинцовые облака, ветер бил по стеклянным дверям круглосуточной автозаправки Lone Star Fuel, что стояла на перекрестке между Остином и Бастропом. Здесь редко происходило что-то необычное, грузовики заправлялись, путешественники пили кофе из бумажных стаканчиков, и только автомат с пончиками время от времени ломался, раздражая ночного кассира. В тот день, ближе к полудню, на станцию заехал черный Tesla Cybertruck без номеров, матовый, футуристичный, словно сошедший с обложки журнала о будущем. Дверь поднялась вверх, выпустив мужчину в темной куртке, джинсах и кепке без логотипов. Он двигался быстро, но внимание привлекала не его походка, а сама аура, люди оборачивались инстинктивно. Через секунду до многих дошло, это Илон Маск. Он был здесь не ради медиа и не ради презентаций. В наушнике тихо шипел голос помощника, но Маск отмахнулся жестом, который значил «я сам». Он подошел к колонке, вставил зарядный кабель и краем глаза заметил ее. Беременная женщина стояла чуть в стороне, у старенького седана Toyota 2008 года. Машина была забрызгана дорожной солью, а капот приподнят. Изнутри поднимался едва заметный пар, говорящий о проблемах с радиатором. Женщина одной рукой придерживала живот, другой держала телефон, который постоянно гас, батарея почти села. Лицо было уставшим, но не жалким, скорее, решительным, будто она уже прошла слишком много, чтобы позволить себе сломаться. Илон нахмурился. Он видел тысячи людей на конференциях, но именно такие взгляды, молчаливой борьбы, всегда останавливали его больше, чем аплодисменты толпы. «Мэм, все в порядке?» – спросил он негромко. Она подняла глаза, моргнула от неожиданности, но сразу узнала его. Однако вместо восхищения в ее взгляде мелькнула неловкость. «Радиатор перегрелся. Я вызвала эвакуатор, но они сказали ждать 2 часа. Она запнулась и выдохнула, я еду в больницу. На осмотр. Ребенок беспокойный с утра. Маск перевел взгляд на машину, потом снова на нее. 2 часа, слишком долго. Особенно в такую погоду. Рядом, на парковке, уже собирались любопытные, водитель грузовика жевал сэндвич, подростки снимали видео, пожилой фермер в теплых перчатках качал головой, наблюдая за ситуацией. Илон не любил сцен, но еще меньше он любил бездействие. «Позвольте помочь», — сказал он и, не дожидаясь отказа, подошел ближе к седану. Она слегка напряглась. «Я не хочу создавать проблемы. У вас, наверное, охрана и...» «У меня есть я», — отрезал он с легкой полуулыбкой, «иногда этого достаточно». Он открыл бардачок своей Tesla, достал переносной пауэрбанк и кабель. «Для начала, зарядите телефон, чтобы связь не пропала. Эвакуатор вам еще понадобится, но мы найдем временное решение». Женщина осторожно взяла устройство. «Спасибо, правда». Пока телефон оживал, Илон снял перчатки, открутил крышку радиатора тряпкой, которую ему протянул фермер, подошедший ближе. «Давление уже спало», — сказал фермер. «Осторожней, сынок». «Я аккуратен», — кивнул Маск и добавил охлаждающей жидкости из канистры, которую купил тут же на заправке, оплатив кассиру жестом карты. Кассир, темнокожий мужчина по имени Дерек, едва не уронил стакан с кофе. «Вы, правда, сами будете чинить», — выдохнул он. «Не чинить», — поправил Илон, — «спасать время». Он долил жидкость, проверил шланги, нашел небольшой разрыв и, не теряя ни секунды, снова подошел к Cybertruck. На глазах у всех он достал походный ремонтный комплект для шлангов, которые обычно берут дальнобойщики, термолента, хомуты, универсальные крепления. «Откуда у миллиардера такое?» – пробормотал подросток, снимая на телефон. «Он не всегда был миллиардером», – буркнул фермер. «Такие люди сначала учатся выживать, потом учат выживать других». Илон обмотал шланг термолентой, затянул хомутами, проверил герметичность. Руки у него покраснели от холода, но движения были точными и уверенными. Когда он закрыл капот, вокруг стояла тишина. Даже ветер будто притих. «Это временный ремонт», — сказал он, вытирая руки, «но до больницы доедете без риска перегрева. Только двигайтесь без резких ускорений». Женщина прижала руку к груди, а затем к животу, где ребенок шевельнулся, словно отзываясь на слова. «Я не знаю, как вас благодарить».
«Благодарите себя», — сказал он, — «вы не сдались, когда могли. Я лишь помог не потерять момент». Он посмотрел на людей вокруг и вдруг громче добавил: «Слушайте внимательно, все, кто снимает. Настоящая инновация не в металле и не в ракетах. Она в том, чтобы заметить человека, когда ему нужен не пост, а рука помощи». Камеры продолжали писать, но теперь уже без смешков и шуток. Дерек, кассир, молча вышел из-за стойки, налил в термокружку горячего чая и протянул Илону. «Вы замерзли. Это за счет дома. Я заплачу», — автоматически ответил Маск. «Нет, сэр», — впервые за все время Дерек посмотрел ему прямо в глаза, «сегодня вы заплатили тем, что напомнили нам быть людьми». Илон принял чай и слегка кивнул, так, как кивают только тогда, когда спорить бессмысленно, потому что слова уже сказаны сердцем. Женщина села в машину, но прежде чем закрыть дверь, опустила стекло. «Как вас зовут?» — спросила она вдруг. «Илон», — сказал он просто. «Нет, по-настоящему, не для мира, для вас». Он задумался на долю секунды. Его имя знали миллиарды, но редко кто интересовался человеком за ним. «Человек, который торопится», — ответил он наконец, «но сегодня я успел». Она улыбнулась, впервые за весь разговор, легкой, теплой улыбкой, не для благодарности, а для надежды. «Тогда и я успею», — сказала она и аккуратно тронулась с места. Старый седан мягко зашуршал по асфальту. Люди расступились, как будто провожали не просто машину, а историю, свидетелями которой им повезло стать. Когда автомобиль скрылся за поворотом, подросток опустил телефон. «Я выложу это», — сказал он, — «но теперь знаю, зачем». «Чтобы кто-то тоже успел», — кивнул фермер. Маск отсоединил кабель от своей Тесла, сделал глоток чая и посмотрел на горизонт, где, несмотря на холод, пробивалась тонкая золотистая полоса света. Мир привык, что он меняет будущее. Но в тот день будущее изменило его расписание ради одного человека, одного ребенка и одного своевременного решения. И это действительно оставило всех без словаря. Потому что иногда величие измеряется не масштабом поступка, а его точностью во времени.